Вот у меня коктейль стоит. Коктейль у меня банан, шпинат, огурец. Вот кабачки, вот эти цукини, они уже мягенькие стали. У меня тут уже яйцо есть. Очень вкусно получается. Горячее. Так, вот сейчас машинку запускаем. Вставляем монетки. В общем, сейчас я покажу. Вот такой сливочный соус. Всем привет! Вот передо мной торт такой стоит. И здесь в Америке вот такие торты, вообще продукты дают абсолютно бесплатно. Ну, существует там место определенное. А лично в наших апартаментах даже приносят вот под дверь, там в одно место, и там люди берут и забирают продукты абсолютно бесплатно. Ну, я уже рассказывала. Вот тут такой торт тоже бесплатно, и он, как видите, вот, это здоровый торт, сейчас как-нибудь покажу. И здесь вот такой пирог еще у меня стоит. Вот. Это полпирога. Тут в Америке так делают пироги. И я сейчас буду кушать, пробовать пирог. Но я эти пироги уже знаю. Мы уже пробовали. Я уже пробовала такие пирожные. Пирог с яблоком. Пирог в Америке делают чаще всего. Яблоки с корицей. Вкусный. Корицы совсем немного, я не люблю много корицы. Пирог тоже очень вкусный. Но так как сейчас у нас уже вечер, уже скоро спать, то это уже ужин. Я много, скорее всего, не съем. И поэтому я буду заканчивать. И если что, я сделаю на перемотку, чтобы было совсем чуть-чуть. Всем пока. Всем привет. Вот не знаю, думала, что снять. Ну, у меня есть там идея, надо сделать. Стою, вот ужин готовлю себе. Мама сделала коктейль. Тоже покажу сейчас. А у меня здесь картошка быстрая, которую не надо чистить. Я вот такую выбрала кубиками. И она уже готовая вот с перцем идет. Красный перец вот на ложке и зеленый. И у меня тут еще также кабачки готовые, вот такие цукини. Сейчас я кину и сыр. И вот такие цукини я сейчас положила, все. И добавлю сыра и еще яйцо туда. То есть я так быстро все сыпала, покинула картошку, пожарила, кабачки там или другие овощи. И все. Еще мама варила суп сегодня с мясом. И осталась пережарка. И вот я ее сейчас, вот видите, лук я сейчас добавила, все. И сейчас еще покажу коктейль. Еще сейчас добавлю яйцо, и будет вкусно. Я уж не знаю, как насчет сливок, там, наверное, не буду. А кабачки должны быстро разогреться сейчас. Надо их на дно положить, чтобы они там быстрее разогрелись. Уж хотелось картошку прижарить, и
и не могла положить кабачки. А вот у меня коктейль стоит. В коктейле у меня банан, шпинат, огурец, но яблока не было, чернослив пару штук и что там еще? Вроде все. Яблока не было. Вот такой вот у меня сейчас ужин. Я специально делаю картошку. Ну, как бы кушать я не сильно уже хочу, но все равно сделаю, потому что овощи лежат. Надо их израсходовать. Вот кабачки, вот эти цукини, они уже мягенькие стали. У меня тут уже яйцо есть. Очень вкусно получается. Добавила эту лук, прям с луком вкусно. Сейчас я перемешаю, подсолила и приправлю. Вот я добавила еще яйцо. Ну, я думаю, я его перемешаю. Картошечка прижарилась и прям нормально. Сейчас приправить хочу просто такую приправу. Чтобы было повкуснее. Можно было бы 2 яйца, конечно, но я не хочу делать много. Что-то вроде я обычно 2 ложу. Но как-то я не стала этот раз преувеличивать. Лишнее делать. Его действительно потрошить не хочется, потому что хочется, чтобы желток остался. Ну и вроде перемешать все равно надо. Короче, неизвестно, не знаешь, как сделать лучше. Так, вот мой обед. Так, вот мой ужин. Вкусно получается, по-моему. И сейчас я вот сыр беру. Сыр моцарелла. И уже перемешала, и просто вот это все сейчас посыплю. И все. И крышку беру. Ну все, вроде он уже готовый. Остался, чтобы сыр растаял и будет готово. Все, выключила плиту. И пока он готовился, я пробую коктейль. Вкусный коктейль, но хочется пожиже. Сейчас покажу, что получилось у меня. Так, ну вот, что получилось. Получилась картошка жареная в яйце с цукини и с сыром моцарелла. Вот, все, он уже приготовился, можно ложить. Вот, этот тянется сыр. Не хочется, чтобы яйцо запекалось, но всегда так получается, никак по-другому. Вот такая у меня получилась красота. Эти кабачки я брала первый раз, мы не пробовали, ни разу не брали и ничего не готовила с них. И еще там лежит у меня морковка, такая быстрая морковка, мелко порезанная, уже с рисом готовая. Но вот я еще ее не делала тоже. В следующий раз, наверное, ужин буду с нее готовить. Вот картошка с сыром, с цукини. Беру цукини, пробую. Горячая. Хочу показать по мастерам в наших новых апартаментах, а то я так еще и не сделала это видео. И вот мы сегодня, мама решила постирать, и я иду за ней. Потому что тут немножко по-другому. Вот, видите, такой вот маленький домик.
абсолютно маленький, если кто видел. Вообще тишина, ничего нет. Да, никто ничего не стирает сегодня. Сколько хорошо не попало. И вот такой маленький домик. Ну, кто помнит, там я показывала, был абсолютно больше, намного больше. Сейчас вот мама заложит все, потом я буду постепенно тоже что покажу. Но, в принципе, вот процесс, он самый главный. Может, мне попробовать разок? Мне не доверяешь? Так, вот сейчас машинку запускаем, вставляем монетки. Я уже делала видео, ставлю ссылку, как этот процесс там, я больше показывала. Просто вот еще сделаю видео и покажу, какие здесь прачечные у нас, ну, чем отличается. Вот эти монетки мы специально, ты берешь, ну, это ты где? В банке меняем, и чтобы могли стирать. Потому что у нас нету машинок здесь. В этих апартаментах не разрешается. Ну да. В других, да. Ну, в общем, может быть, в некоторых разрешается, но в этих стиральные машинки вот стоят отдельно. Ну, если что, в будущем мы переедем в те апартаменты, Да. где свои машины. Хорошие эти условия. Придем через 25 минут и вытащим белье и положим в сушилку. Справа сушилочка. Вот их тут всего 4 машинки. 3 стиралки, это сушилка. А. И здесь 200. И вот это да. 3 сушилки, 3 стиралки. Эти опять же не работают. Да. Все, эти две не работают. Нерабочие. Вот это. Не работают, товарищи. Это работает, значит. Ну хорошо, сегодня никого нет. Мы придем через полчаса. Так они, наверное, они вот эти, наверное, кто-то стирал. Они закрыты, наверное, да? Нет, вряд ли, здесь никого нет. Нет, пустые. Нет, постираны. Ну, я так подумала, закрыты. Ничего такого не может быть. Что сумку-то оставила? Сопрут? Ой, Последнее? да, нужна на кому. Да я уже так видео снимала. Белье лежит, никто не берет. Ты что? Ну, сейчас вперед будем. Стоп, Что? пойдем на почту. Почту пойдем. Ладно, пошли почту смотреть. Там последние у нас посылочки остались. Сегодня выходной, может, что, вчера? Ну да. Сегодня-то выходной, наверное? Я не знаю, кстати. Везде выходной. В общем, мы постирали, все закинули, ну, точнее, мама стирала, закидывала, я просто снимала, но потом я решила не делать видео, я просто сделаю влог такой, может быть, потом еще сниму и больше покажу, но я потом ссылку под этим видео сделаю, где мы стирали, больше там я показывала. Вот, и я решила больше не снимать. Я сегодня не хотела идти, просто тащиться не хотела туда. Вот, и я вот это видео вчера, получается, у меня вот влог будет, как бы неожиданно. Я думала как раз, что мне снимать, мне нечего было снимать. Вот, а вчера засняла видео, я не помню, что там снимала. И вот сегодня стирали мы, и вот сейчас я хочу показать пирог, который, ну, американский пай пирог, хочу показать вам, потому что я обещала. Вот, мы показывали продукты, когда закупали. Я должна была показывать там вот эти в коробочках, но я еще покажу в коробке, и вот сейчас сделаю обзор. Вот, а завтра мы, наверное, пойдем в русский магазин. Ну, я не знаю, буду снимать, нет, опять смысл есть. Ну, вот тут просто я рассказываю, что... И, ну, там что-то еще сделаем. И думаю, что, в принципе, ничего больше не будет такого. Буду пытаться рисовать завтра и, ну, не буду вот это монтировать, это видео. Потому что сегодня уже не получится, сейчас кушаю. И потому что сегодня не получится, я сейчас буду кушать и уже скоро спать. В общем, у нас полдевятого сейчас вечера. Ну, давайте я покажу уже. Вот пирог, и
Мы один раз взяли попробовать, и потом нам понравилось. Он всего стоит по доллару в долларовом. Обычно он идет меньше, это побольше кусок такой, ну, объем пирога больше. Этот пирог побольше, но вообще мы еще меньше брали. Вот он моя рука. И такой вот пирог. Вот он, толщина вот такая. В принципе, это такой большой, прям мне надо много будет. А есть еще больше такие вот для семьи. Они побольше, чем этот. Но нам это много, мы, наверное, не будем брать. Вот. В прошлый раз я ела, там была начинка не очень хорошая. Но вот этот вкуснее должен быть. Тут брокколи, и, ну, точно не знаю, но в общем другая совсем. Вот, у меня тут огурчики есть. Надеюсь, вообще хватит памяти в телефоне. Он вкуснее на самом деле этот, чем те, которые мы первые брали, но получилось так, что мы их набрали много, и они не очень хорошие. Если бы я знала, конечно, я бы эти взяла, или, по крайней мере... Ну, там, по-моему, когда мы смотрели, их не было других. Вот, тесто просто сверху собираю, потом нанизу тоже все вместе кушаю. Он, конечно, сейчас горячий, буду пробовать. А с грибами. Такие грибы, как будто из лесу. И такой сливочный соус прям вот. Да, там грибы были, брокколи. В общем, в этом пироге была начинка лучше. А те пироги не маленькие, и начинка не очень хорошая. Ну, в общем, как-то расстроились. Мы набрали очень штук 5. И только вот этот один. Вкусненько. И вот это тесто с кремовой начинкой. И там на дне потом вот это вот, ну, я все сковыриваю и ем. Очень вкусно. Вот прям вообще мягкий. В общем, сейчас я покажу. Вот такой сливочный соус. Еще могу майонеза положить. А, еще обычно ложат кусочки мяса прям. Но здесь грибное, наверное, мясо. Я не знаю, есть тут мясо или нет. Прям грибы. Вот это, наверное, мясо. Морковочка. В общем, где-то часа полтора назад я ела мороженое. Где-то час назад я ела мороженое с пирожным. И вот я вспомнила, что мы разогрели пирог, чтобы он растаял, и пожарить. И, в общем, опять приходится объедаться. А мне еще, как бы, я то только еле-еле съела, посидела час и опять есть. Ну, в общем, такие дела. Да, вот мясо есть тоже. В общем, такой жидкий. Это кремообразные, а те пироги у нас другие. Ну, в общем, очень вкусно. Жалко, что мы не взяли все вот эти вот, именно такой пирог. Сейчас покажу коробочку какая. Всем привет еще раз. У нас подгорел пирог. И вот смотрите, что это внизу он подгорел, да? Сверху. Сверху, да, я видела. И смотрите, какое все черное, моментом все подгорело. Тут дурацкая плита. Моментально прям сгорает. Верхнюю, когда включаешь, верхнюю. Чтобы сверху поджарится. Ну, прям моментально. А это пирог был со шпинатом. Но мама говорит, что он остался. Да, Так что придется попробовать. И главное тут на дым, когда сильный дым повалил с этой плиты. И сигнализация. Пи, на всю комнату. Короче, самое плохое, самое ужасное, когда работает сигнализация, она действует на нервы. Выводит прям. Потому что тут и так сказать, не очень. Ну, как сказать, боишься, чтобы ни огня, ни пламя не было.
Какой план? Ну, я не знаю, например, да, и ты кидаешься, бежишь, а как бы доводит эта сигнализация. Вот. Вот это вам, товарищи, если кто-то думал, а было ли у нас, вот, работала ли у нас сигнализация? Работала, и уже не раз. Так что даже огонек был, пламя. Ну, это из чего вырежу, да? Да, масло. Даже в той квартире был такой легкий пожарчик у нас. Пламя загорелось, ну, тушили. Вот. И тоже сигнализация, да-да, и. В общем, такие дела. А я хотела сказать, надо заснять, сама думаю, может, не надо позориться на весь эфир. Но, с другой стороны, думаю, надо заснять, интересно. Спалили пирог, а мама говорит, еще его спасли. Он, считай, ну, нормально. Так невозможно вообще, крошится. В общем, такие дела.